Привет из солнечного Дубая, это наше первое видео на новом канале Aptron.io, где мы будем продолжать знакомить вас с интересными бизнес-кейсами, реальными примерами, которые вы можете использовать в ваших проектах. Сегодня мы остановимся на простой, но достаточно полезной во многих сферах реализации отправки чек-листов по расписанию сотрудникам в Telegram. Напишем приложение на C#, которое будет отправлять вопросы и ждать ответа от пользователя, и сохранять ответы обратно в Google Sheet. Большое преимущество использования Google Sheet в этом случае — это бесплатно, и данные можно сразу увидеть без необходимости разработки отдельного UI. При необходимости вы можете дополнить этот пример интеграции с системой учета рабочего времени в компании, выбирать данные на текущий момент и отправлять чек-листы только тем, кто реально сегодня работает. Плюс можно отправлять ответы обратно в Telegram, например, руководителю, или построить более сложные workflow. Чтобы упростить работу сотрудников, мы не будем заставлять их вносить текст, а будем использовать функционал опросов для получения ответов по чек-листу. На схеме приложения мы реализуем блок с таймером, который в определенное время будет отправлять вопрос и ждать ответ. Максимальное время ожидания мы установим в 1 час, после которого пользователю отправим сообщение, что время ожидания вышло. И далее вы можете увидеть финальную работу приложения. Создаем новый проект. Мы пока продолжаем использовать Visual Studio for Mac. Создаем отдельный новый класс для интеграции с Google Sheet, плюс интерфейс со всеми необходимыми методами для получения данных и сохранения. Для работы с Google Sheet важно знать только несколько вещей: как обращаться к данным, это по ID книги, наименованию листа и диапазону, например, с A1 по A10, и ограничения системы. Подключаем пакет от Google, пакет для работы с Telegram и таймер, который понимает формат Cron. В этом примере я указал прямо в коде код книги Spreadsheet ID. Пишем код выборки вопросов по чек-листу из диапазона A8 по A108. Пример книги доступен в описании к видео. Чтобы отправить кому-то данные в Telegram, нужно знать чат ID, который мы будем получать при первичной регистрации пользователя, и сохранять его в Google Sheet. Добавляем класс Helper для работы с датой и временем. Подключаем наш сервис в Program File, чтобы мы могли инжектировать его по интерфейсу. Conversation Mode определяет, на какой стадии находится бот. На сайте crontab.guru можно легко найти нужную комбинацию для таймера. Мы будем в целях тестирования отправлять его каждые 3 минуты. Переменная чек-лист в моем примере — это точное наименование листа из Google Sheet. Отправляем пользователю сначала приветствие и следом первый вопрос из чек-листа. Переменная noAnswer — это флаг, на который мы будем ориентироваться, получен ответ или нет, и сколько времени прошло с отправки. Функция Handle Update срабатывает каждый раз, когда мы получаем сообщение или пользователь выбрал один из пунктов в списке.
Далее вам надо получить с Google Cloud ключ для доступа к книге. Лучше создать новую сервисную учетную запись и дать доступ ей к книге. Как обычно, появились проблемы и бот не работает как следует. Проблема была в завершении сервиса Google Integration, который у нас отмечен как Singleton, поэтому просто убираем этот код. На нашем GitHub вы можете найти уже исправленную версию. Сейчас все заработало правильно, и мы можем пройти регистрацию, и далее через некоторое время получаем чек-лист. Спасибо за просмотр, оставляйте комментарии с вопросами, проблемами, предлагайте ваши темы для подготовки небольших прототипов и подписывайтесь на наш канал. Пока!